Основное назначение тепловентилятора Прораб EH2R – обогрев небольших помещений. Данная модель обладает мощностью 2 кВт, работает от сети 220 вольт, имеет удобную цилиндрическую форму, производительность 184 куба в час. Тепловентилятор имеет 3 режима работы: вентиляция без нагрева, половинная и полная мощность и регулируемый термостат. Предусмотрена система защиты от перегрева. В тепловентиляторе имеется также вертикальная регулировка и удобная ручка для перемещения.